Всем привет, я Артем Балянок. Продолжаю рассказ о перспективах разных команд Национальной хоккейной лиги на выигрыш Кубка Стэнли в предстоящем сезоне 2018-19. И в сегодняшнем выпуске речь пойдет о командах Тихоокеанского дивизиона. Этот дивизион по-прежнему непредсказуемый. В прошлом сезоне Vegas Golden Knights, дебютанты лиги, с ног на голову перевернули дивизион, прорвавшись в финал, вопреки абсолютно всем прогнозам. В этом сезоне Calgary Flames, по крайней мере на бумаге, выглядит как одна из наилучшим образом усилившихся команд. Но, судя по всему, в Тихоокеанском дивизионе ни у одной команды нет многолетнего такого диапазона, в течение которого, во время которого у них появится шанс на выигрыш Кубка Стэнли. Поэтому для всех команд пришла пора победить во что бы то ни стало как можно скорее. Сан-Хосе Шаркс. Им нужно выигрывать сейчас. Да, в 13 из 14 предыдущих сезонов команда выходила в плей-офф. И, откровенно говоря, в Пасифике они выглядят как, наверное, единственная команда с относительной гарантией по продолжению борьбы. Успеха они добиваются за счет тяжелой, но быстрой и эффективной игры в атаке и чрезвычайно ответственной игры в защите, соответственно. В то же время это вовсе не команда, отличающаяся юным средним возрастом. Джо Торнтону 39 лет, Джо Павелски 34, Бренту Бернсу 33. Логан Кутюр и Марк-Эдуард Власик также недалеки от того игрового спада, который обычно наступает у хоккеистов после 30. Ну, собственно, Кутюру сейчас 29, Власику 31 год. При этом они входят в группу лидеров в бомбардирском и снайперском зачете команды. Но говоря о спаде, опять же стоит отметить, что и Торнтон, и Павелски после 30 далеко не столь результативны, как раньше. Но несмотря на это, по-прежнему у Сан-Хосе Шаркс есть очень хороший шанс на, по крайней мере, борьбу за Кубок Стэнли. Во-первых, лишь 2 года назад они были в финале. Во-вторых, группа вышеупомянутых лидеров усилена интереснейшими, более молодыми игроками. Тот же Эвандер Кейн, тот же Томаш Гертл, а также Тимо Майер, который расцветает, в общем-то, с каждой игрой. Плюс Мартин Джонс очень здорово выглядит в воротах. В общем, в данный момент у Сан-Хосе Шаркс есть по-настоящему хороший шанс на серьезную борьбу. По крайней мере, пока также Брент Бернс не начал немножко сдавать позиции, а именно на него в основном команда и полагается. Но команда также понимает, что стучаться в дверь Кубка Стэнли им нужно прямо сейчас. Это одна из причин, по которым Даг Уилсон, генеральный менеджер команды, столь активно преследовал Джона Тавереса и пытался его подписать. Calgary Flames. Эта команда начинает постукивать в дверь чемпионства. В прошлый сезон они, по сути, провалили, в то время как за сезон до того у них все было очень интересно. Но это объясняется рядом объективных причин. 4 основных игрока очень серьезно страдали от травм. Майк Смит, Мэтью Ткачак, Ти-Джей Броди, Шон Монахан. Без них Calgary Flames совершенно другая команда. В то же время команда по-прежнему полагается на довольно молодое такое ядро команды. Это тот же Джонни Гудро, блестящий игрок, вышеупомянутый Монахан, Ткачак, плюс чрезвычайно эффективный двусторонний игрок Микаэль Бакланд. Ну а теперь к ним присоединятся опытный Джеймс Нил, Элиас Линдхольм и Дерек Райан. В обмене Calgary Flames, конечно же, потеряли Даги Хэмилтона. Это серьезная, существенная потеря. Но, с другой стороны, к ним в защиту пришел Ноа Хэнифин. Очень перспективный и эффективный защитник. Многое будет зависеть от Смита и его игры в воротах. 36 лет этому голкиперу, но до того, как он получил травму в прошлом сезоне, он выглядел очень здорово. Будем надеяться, что он сохранит хорошую спортивную форму и здоровье. Капитану команды, защитнику Майку Джордану, 35, но при этом он по-прежнему играет в защите на элитном уровне. Кроме того, к команде присоединяются перспективные игроки, а именно Расмус Андерсон и Юсе Валимаки. В общем, в целом команда выглядит неплохо. Большинство игроков, основные игроки, находятся либо в самом расцвете сил, либо к этому расцвету постепенно приходят. Поэтому, соответственно, тот самый стук в дверь чемпионства можно продолжать. Две команды, из-за которых очень сложно предсказать ход развития событий в Тихоокеанском дивизионе, это Vegas Golden Knights
и Эдмонтон Ойлерс. Вегас пробились в финал в своем дебютном сезоне совершенно непредсказуемо, неописуемо, блестяще и сенсационно. Но в межсезонье они потеряли Джеймса Нила и Дэвида Перрона, поскольку те, перейдя в статус неограниченно свободных агентов, предпочли сменить прописку. Также команде придется рассчитывать на то, что Марк-Андре Флюри, 33-летний, трехкратный обладатель Кубка Стэнли, продолжит играть на чемпионском уровне. В то же время Вегас подписали неограниченно свободного агента Пола Штясны, а он очень нужен был команде. И у них в составе уже есть Алекс Так и Шей Теодор, которые выглядят, как минимум, многообещающе. Но благодаря 2 драфтам у Vegas Golden Knights уже есть своя неплохая такая система в фарм-клубе. И имена 3 конкретных игроков сразу же нужно назвать. Коди Гласс, Ник Сузуки и Эрик Бранстрём. Эти факторы, несомненно, дают надежду и высокий, серьезный шанс Vegas Golden Knights на долгосрочный сезон. Но в то же время основные вопросы касаются не этих парней, а совершенно других. Сможет ли Уильям Карлсон, забросивший 43 шайбы в своем дебютном сезоне в составе Вегаса, продолжить свой снайперский успех на том же уровне? Либо это была такая странная случайность. Но и процент реализации бросков больше 20. Также совершенно сенсационный показатель, сможет ли он продолжить в том же духе, Уильям Карлсон. Эрик Хаула, у него было 29 заброшенных шайб, это его личный рекорд совершенно потрясающий, сможет ли он играть на том же уровне. Ну и во втором сезоне команда будет играть совершенно в другом психологическом состоянии. Если в первом сезоне они были андердоги, которым абсолютно нечего было терять, то сейчас они несут на себе груз ответственности за ожидания поклонников. Они были в финале Кубка Стэнли. От них ожидают как минимум повторение такого результата. И нет никаких гарантий, что Vegas Golden Knights даже близко подойдут к повторению этого достижения. Ойлерс образца 2016-17 выглядели как совершенно потрясающая команда. Ожидалось, что они как минимум одержат победу в дивизионе. Но в сезоне 17-18 команда полностью провалилась. Конор Макдэвид блистал, как обычно, но игроки вокруг него выглядели попросту слишком медленно. А вратарь команды Кэм Талбот по-настоящему провалился. Ойлерс и близко не подошли к выходу в плей-офф. Что произойдет в новом сезоне? Сейчас команда строится вокруг Конора Макдэвида и Леона Драйзайтля в нападении и вокруг, соответственно, Нерса в защите. Это хорошо. Кэму Талботу нужно вновь обрести ту игровую форму, которой он на самом деле обладает. Сможет ли он это сделать? Большой вопрос. Милану Лучичу и Оскару Клевбому также придется вновь доказывать свою состоятельность и оправдать возложенные на них высокие надежды по результативности. Впрочем, как и Ессе Пулюярви. Он был задрафтован в 2016 году под 4-м номером и пока что столь высокий номер драфта своей игрой не оправдал. Один игрок Кубок Стэнли не выигрывает, поэтому Конор Макдэвид, несомненно, продолжит блистать, но для того, чтобы команда получила хоть какой-то шанс на борьбу за Кубок Стэнли, нужно, чтобы все остальные игроки в команде подтянулись к Конору. Если это не произойдет в новом сезоне, то перспектив у Ойлерс на выигрыш Кубка Стэнли пока не предвидится. Анахайм Дакс и Лос-Анджелес Кингс – те команды, для которых в их нынешней инкарнации, возможно, остался последний шанс на стук в чемпионскую дверь. По своей структуре Дакс сформированы, основываясь на вратаре и игре в защите. То есть команда строится вокруг Джона Гибсона, защищающего ворота, ну а в защите играют те же Кэм Фаулер, Джош Мэнсон, Хампус Линхольм и Брэндон Монтур. И это очень серьезное ядро команды. Но проблемы вовсе не там. Проблема у Анахайма в нападении. Нападение стареет. Гетцлов, Перри, Кеслер – прекрасные игроки, но эра доминирования этих игроков прошла. В то же время к ним на смену, в общем-то, придут. Уже пришел тот же Рикард Ракел, например. Плюс в системе есть Стил, есть Терри, есть Джонс. Весьма интригующие своей игрой молодые форварды. Но если основные форварды, те самые Гетцлов, Перри и Кеслер, резко теряют форму, то наверняка Анахайм Дакс окажутся где-то ближе к дну турнирной таблицы. Ну, собственно, Перри уже давно не забивает по 30 голов за сезон. А у Кеслера были серьезные проблемы со здоровьем, у него были проблемы с бедром.
Я не хочу сказать, что они плохая команда. Вовсе нет, они команда хорошая. Но здесь речь идет о том, что бороться за чемпионство в ближайшие годы им вряд ли придется. То есть, если и побеждать, то прямо сейчас. И не факт, что у них есть шанс на такую победу. Примерно то же самое можно сказать о Лос-Анджелес Кингс. Они в 2012 и 2014 годах выигрывали Кубок Стэнли, они отлично отыгрывают в защите, они немного пропускают. Проблема в том, что они при этом мало забивают. Они подписали Илью Ковальчука, он большой, мощный форвард, но вряд ли этого подписания будет достаточно для того, чтобы кардинально изменить проблему с реализацией. Джонатан Куик, Манджа Копитар и Дрю Даути провели совершенно замечательные карьеры. Они завоевали личные награды, но при этом, несмотря на их личные достижения, лишь дважды в 4 последних сезонах Лос-Анджелес Кингс проходили в плей-офф. И при этом дважды вылетали после первого раунда. Здесь делаем грустный вывод о том, что основа Лос-Анджелес Кингс прошла рубеж пика формы. И поэтому сейчас они могут, по сути, флиртовать с выходом в плей-офф, но бороться за Кубок Стэнли в ближайшие годы у них шансов не будет. Перестройка. А перестройка проходит в составах Аризона Койотис и Ванкувер Канакс. Прошлый сезон Койотис закончили, одержав 17 побед, проиграв лишь 9 раз и трижды уступив в овертаймах. Замечательный послужной список, но проблема в том, что эти победы команда стала одерживать, когда стало ясно, что они не пройдут в плей-офф. Также не стоит забывать о том, что они начали сезон катастрофически плохо. У них было лишь 2 победы, 15 поражений в основное время и 3 в овертаймах. Это такое условное напоминание о том, что Койотис еще есть к чему стремиться. Но зато в межсезонье генеральный менеджер команды Джон Чайка провел ряд интереснейших обменов и заполучил ярких игроков. Он заполучил Алекса Гальченюка, Винни Хинострозу и Джордана Остерля, а также подписал Михаэля Грабнера. И действительно проходит в команде перестройка. Так, например, Клейтон Келлер начал демонстрировать игру, похожую на уровень игры Патрика Кейна. В лучшие времена, естественно, имеется в виду. Анти Ранта, получив шанс и возможность играть как вратарь номер 1, сыграл просто отлично. Ну а защитник мирового класса Оливер Экман-Ларсон подписан Аризоной на долгосрочный контракт. В общем, в течение нескольких сезонов, парочки, наверное, сезонов, Аризона Койотис должны выйти на должный уровень. Пока в этом сезоне за Кубок Стэнли они бороться не будут, но им нужно начать просто с такого положительного игрового момента. Этот момент у них, скорее всего, появится. Примерно в такой же ситуации и категории находится Ванкувер Канакс. Они перестраивают команду по окончании эры братьев Седин. Но у них есть целый ряд игроков, которые превращаются в столпы команды. Это Хорват, Боусер, Йоулеви, Демка, Петерсон и Хьюз, например. Их наверняка ждет яркое будущее. Возникают некоторые вопросы по подписанию Джея Бигла, но это вопросы скорее генеральному менеджеру Джиму Беннингу, но он наверняка знает, что делает. Пока, опять же, непонятно, достигли ли Ванкувер Канакс своего дна в Национальной хоккейной лиге, особенно сейчас с уходом братьев Седин, но тем не менее они начнут набирать обороты. Тот же Петерсон вообще вполне возможно будет сражаться за Колдер Трофи. Кроме того, даже если они дна достигнут, то эта команда молодая, а попав на дно, они получат шанс на лучший выбор в лотерее драфта. У Канакс все впереди, но пока что за Кубок Стэнли они сражаться не будут. Рассказ о других дивизионах мы продолжим в будущих сериях. Спасибо за просмотр. С вами был Артем Балинов.